привет, ребята! Сегодня я покажу, как же сделать из листка нормальную нормальную цвет. Сначала берем вот я получил с тобой лист. Берем треугольник. Берем назад и назад. Смотрите, вот так. Потом подкладываем. Так, потом мы берем и потом мы вот так, потом вот так. И далее я потом так делаю, вот так и вот так. Вот так. Потом мы открываем, и вот получается вот такой значит. Всем спасибо за просмотр, ставьте лайки, всем пока.